Приветствую вас на канале Техревизор. Для составления этого рейтинга я зашел на AliExpress и выбрал десятку лучших смартфонов от Xiaomi по моему мнению. Естественно, учитывал не только последнее поколение флагманских серий, а уделил внимание еще бюджетному и среднебюджетному сегменту. Все-таки Xiaomi бренд народный. Им интересуются в основном пользователи, которые хотят купить смартфон с хорошими характеристиками за адекватную стоимость. Конкретная цена для каждой модели оглашать не буду, чтобы не вводить в заблуждение. Все-таки это AliExpress со своими частыми акциями, промокодами и скидками. Но для тех, кого реально заинтересовала какая-то модель, я оставил ссылки в описании и в комментариях под роликом, дабы не пришлось копаться и тратить время. Так можно и цену глянуть, и отзывы почитать. В общем, давайте начнем знакомиться с участниками рейтинга, а пока можете поставить лайк и подписаться на канал. Начну с бюджетных моделей. Им я уделил 4 позиции, на последнюю из которых поставил C40 от дочернего бренда Poco. Это, наверное, один из самых дешевых Xiaomi, что только есть у этой компании. Ну и начинка у него соответствующего уровня. Внутри стоит процессор JLQ JR510. Не совсем понятна аббревиатура, но нам сильно-то и не нужно знать, что это за зверь такой. Главное, что телефон работает стабильно, плавно и в принципе без лагов во время обычного серфинга, переписки и просмотра ютуба. Но тут важный момент касается памяти, ведь она помогает процессору. В нашем распоряжении есть две версии, на 3,32 гигабайта и 4,64. Первый я бы вообще не рекомендовал брать. На перспективу нескольких лет это просто ничто, поэтому смотрим в сторону только 4,64. Радует в этом смарте батарея на 6000 мАч. В принципе, это уровень любого стандартного смартфона. К тому же зарядный блок на 10 Вт в комплекте. Не самое большое преимущество, но за пару часов 100% сделает. В итоге получается отличная автономность. Но смущает момент с экраном. Он здоровый, на 6,71 дюйма. А вот разрешение при этом так себе, HD+. Хотя картинка не такая четкая, но плотности пикселей хватает. Зернистости в глазах не ощущается. Матрица для всего этого дела самая обычная IPS. Цвета насыщенные, углы обзора стандартные, картинка яркая. Кстати, яркости хватает даже в солнечный день. Хотя бывает, что рукой все равно приходится прикрывать экран. Ну и самая беспонтовая опция в этом телефоне — камеры. За более-менее качественными снимками можно обращаться максимум к основному объективу на 13 мегапикселей. Он хотя бы пытается выдать четкие кадры без просветов и потери цвета. На третью строчку поставил еще один смартфон от Poco M4 Pro. Эта мобилка сильно жирнее прошлой модели. Она подойдет не только в качестве звонилки или выхода в интернет. В этот Poco установили уже человеческий и многим знакомый Mediatek Helio G96. Уверенный восьмиядерник. Да, с не самой высокой тактовой частотой, но тем не менее, даже он дарит возможность хотя бы на минималках зайти в современные игры. По памяти нас ограничили версии на 4 гигабайта АЗУ и 64 постоянной. Ну, неплохо, этого хватит для задач, для которых создан Poco M4 Pro. Из более приятного — экран. По диагонали все такая же лопата, но уже с Full HD Plus разрешением и офигенной AMOLED-матрицей. Поэтому картинки на Poco C40 и Poco M4 Pro абсолютно разные. AMOLED поддерживает широкий цветовой диапазон и имеет более высокий коэффициент контрастности. Еще один приятный и заметный апдейт для глаз — частота обновления в 90 Гц. С подобной плавностью даже ленту в соцсетях листать приятнее. После такого 60 Гц кажутся очень обрывистыми и лаганными. В общем, над экраном в этом смарте очень хорошо поработали. Неизменной осталась автономность. Телефон питается от батареи на 5000 мАч. При активном использовании садится за 1,5 рабочих дня, но в комплекте идет зарядный блок на 33 Вт, который примерно за час 40 восполняет все до 100%, поэтому за батарею можно не переживать. Также отмечу камеры. Тут стоят модули получше, но из адекватных опять же только основной на 64 мегапикселя. Днем при свете снимает хорошо Full HD, есть детализация, но вот вечером уж точно не стоит надеяться на красивые кадры луны и звезд. На второе место я поставил Poco M5s. Он лишь немногим лучше прошлой модели, но так как по стоимости они в принципе схожи, можно доплатить лишние 1002 и получить характеристики еще немного получше. Однако процессора апгрейд не коснулся. По производительности ситуация критически не меняется. Внутри стоит практически тот же камень, только немного постарше, Helio G95. Отличаются они сущими мелочами, которые на производительность практически никак не влияют. Поэтому касательно мощности и скорости, в этом Poco M5s ситуация ровно такая же, как и у прошлого Poco M4 Pro. Что касается памяти, здесь нам дают версию на 6 гигабайт оперативы и 128 постоянной. То есть уже более серьезный расклад, который положительно повлиял на скорость загрузки приложений и работу смартфона в целом. Даже чувствуется, насколько телефон легче вывозит кучу открытых вкладок и приложений. А если говорить о камерах, улучшение относительно прошлой позиции коснулось только максимального разрешения. Задний основной объектив на 64 мегапикселя может снимать не только Full HD, но и в 4К разрешении. Конечно, максимум в 30 FPS
FPS, но если очень надо 60, то придется понизить до Full HD. Фронталка на свои 13 мегапикселей делает приятные снимки с хорошими цветами. Для селфи этот смартфон неплохо подходит. Конечно, есть еще и макро на 2 мегапикселя и ширик на 8, но толку от них все еще никакого. Хотя все-таки бюджетная категория, которая, кстати, подходит к концу. Первое место среди бюджетных занимает Xiaomi Redmi Note 12S. Наконец-то именно Xiaomi в ролике про Xiaomi, неважно, что на 6-й минуте. Приличный такой бюджетник этот Note 12S, хотя вот так назвать именно бюджетником его тоже сложновато. Он как бы на верхней ступени этой категории, но здесь мы получаем все такой же отличный экран на AMOLED матрице с разрешением 2400 на 1800 пикселей. Диагональ при этом такая же, 6,43 дюйма. Ну, то есть никаких нюансов, кроме того, что это лопата, нет. Кстати, Note 12S в руке лежит немного по-другому, так как Xiaomi решили подкосить под Apple и сделали такие же квадратные борты. Поэтому это уже скорее не лопата, а кирпич. Но сказать, что это прям недостаток, не могу, каждому свое. Тем более, если телефон всегда в чехле. За процессор говорить что-то смысла нет, так как здесь за него отвечает уже знакомый Helio G96. Помним, что это игры на минималках, уверенная работа на рабочем столе и быстрая загрузка всех приложений. Кстати, в том числе благодаря памяти. Тут у нас уж ну совсем жирная версия на 8256. Чуть ли не флагманский уровень 2022 года. Но на дворе 2023, поэтому это уже скорее норма для смартфона около бюджетного класса. С батареей тоже заморачиваться не стали. Всунули стандартные 5000 мАч, положили блок на 33 Вт в комплект и отправили народу. А народу и сказать нечего. Придраться к этому, да как-то и не хочется. Телефон держит заряд свои 1,5 дня, заряжается примерно за 1,5 часа. А что еще ожидается от бюджетника? Вот и я думаю, что этого предостаточно. Камера у него тоже самая обычная. Никакого дорогого сенсора не устанавливали, хитро выдуманных алгоритмов не добавляли. Все самое базовое. Теперь переходим к среднебюджетным смартфонам. Им я уделил 3 позиции, на последнюю из которых поставил Xiaomi 11 Lite. Если вам позарез важно качество снимков, а бюджет не резиновый, то можете посмотреть на эту модель. Да, она не из самой современной и актуальной линейки, но для своих задач это все равно классный смарт. Внешне он не кирпичной формы, более сглаженный, без острых углов. Блок камер тоже немного отличается от всех прошлых моделей, но вот по материалам он далеко не шагнул. Все тот же пластик по всей площади корпуса. Из более приятного – проц. Внутри стоит Snapdragon 732G. Эта модель на год старше прошлого МТК G96, но по параметрам прилично так шагнула вперед, хотя это и такой же 8-ядерник. Построен он на базе 8-нанометровых транзисторов, что уже делает его производительнее по определению. Плюс к этому увеличенная тактовая частота на ядро, за счет чего получаем более эффективный процессор. Можно в играх с настройками графиками поиграться, не так сильно урезать себя в удовольствии. Ну и благодаря более мощному процессору Xiaomi 11 Lite делает более качественное фото, которое он может переварить и нормально обработать. Сенсоры для этого поставили получше. Смарт снимает максимум 4К, что уже радует. Хотелось бы еще и 60 FPS, но спасибо на том, что делает качественные, яркие, детализированные фотки. И даже в темноте старается вытащить как можно больше деталей. В остальном нет чего-то сверхъестественного. Хорошая автономность, быстрая скорость зарядки, отличный AMOLED-экран с частотой обновления в 90 Гц и разрешением Full HD+. В общем, начальный уровень среднебюджетного смартфона с достойной камерой и процессором. На втором месте стоит Xiaomi 12 Lite. И еще один представитель Lite-версии, но уже из 12-й линейки. Относительно прошлой серии он не капитально отличается по характеристикам. Но если сложить все детали, получается более приятный для пользования смарт. У него более мощный проц Snap 778G. Поновее, построенный на 6-нанометровых с более высокой пропускной способностью и производительностью в целом. Он в бенчмарках по типу Antutu, 3D Mark, Geekbench обошел 732G. И на тесте в нетребовательных играх. В общем, этот процессор позволяет выставить уже более высокие настройки графики в современных приложухах и получать с этого 60 FPS. Один лишь нюанс. Экран у него на 120 Гц, и это, безусловно, преимущество. Но в играх при высоких настройках 120 FPS ну никак не получится. Поэтому, если вы фанат безудержной плавности, придется понижать графику. Ну а в целом, за счет этого процессора смарт реально быстро работает. Быстро подгружает приложение, не зависает и реагирует на запросы. Плюс за счет этого сюда поставили более мощные камеры на 108 мегапикселей основной объектив и 32 фронталка. Фотки получаются реально неплохие. Конечно, до уровня айфона все равно не дотягивает, но цвета передает натурально, детали вытягивает, пересветами не страдает. Из других приятностей, компактный блок для зарядки на 67 Вт. И это тот случай, когда можно в принципе не контролировать батарею, так как даже если она села у вас в неподходящий момент, за 15-20 минут можно набрать заряда так, что хватит на целый день в более-менее размеренном режиме использования. И это реально очень разгружает, ощущается больше свободы.
Первое место занимает Poco X5 Pro 5G. Занял он его не за счет каких-то крутых характеристик относительно 12 Lite. Занял он его сугубо из-за мелких деталей и своей новизны, так как вышел в 2023 году. Поэтому будет дольше поддерживать обновления, меньше тормозит. Ну, если говорить о 3-4-летнем использовании. В целом, этот Poco имеет ровно такой же процессор Snap 778G, поэтому о каком-то росте производительности здесь не скажешь. Но в этом случае нам дают более жирную конфигурацию памяти на 8256. От 6128, которая у 12 Lite, этот Poco будет отличаться более быстрой загрузкой приложений и скоростью работы. Но, по правде говоря, заметно это разве что при тестировании лоб в лоб. А так, производительностью и скоростью работы плюс-минус на том же уровне. Экран здесь немного отличается. Это как бы тот же AMOLED, но гибкий. Такое ноу-хау у Poco. За счет этого смарт имеет меньшую рамку на борде и лучше передает цвета. В общем, мелочь, но над экраном заморочились поболее. Придраться к чему-то трудно. Разве габариты не радуют? Диагональ-то 6,7 дюймов. Совсем не компактно получается. И плюс квадратные бортики. Ума не приложу, откуда они слезали эту фишку, но не суть. Касательно камер, есть некоторые моменты в дополнении всяких режимов типа видеоблога и кино. Но это мелочи. Главное, что смарт реально хорошо снимает 4К. Конечно, не профессиональное качество, но материал получается четким, с хорошими цветами и, если надо, со стабилизацией. В общем, Poco X5 Pro все равно получается более интересным в некоторых деталях, почему и завершают подборку среднебюджетников на первом месте. Ну и наконец мы дошли до лучших из лучших категории флагманов. Третье место я отдал Poco F5 Pro, но соперники, с которыми ему пришлось состязаться, просто не оставили шансов. Дальше сами все увидите. Тем не менее, этот Poco, грубо говоря, из другой лиги. Брендом он позиционируется как игровая модель, то есть весь акцент делается на производительности и охлаждении, поэтому внутри у нас стоит бешеный Snap 8 Plus Gen 1. Это горячий камень, построенный на базе транзисторов размером 4 нанометра. При этом 4 мощных ядра берут на себя основную задачу по эффективности, выжимая максимум, и еще 4 более спокойных на подхвате. Плюс к ним современную память последних поколений. Нам предоставляют ноутбучный сетап на 12 гигабайт оперативы и 512 постоянный. Реально мощно. Такие дела творят 60 FPS на максималках во всех играх. Хотя тут важно и с охлаждением не прогадать, так как драконы вечно страдают от тротлинга. Поэтому здесь предусмотрели специальную многослойную охлаждающую камеру в корпусе и технологию FES для нормализации энергопотребления. А вот над камерами заморачиваться не стали. Все-таки это не камерафон, но и до них сегодня дело дойдет. Сюда же впихнули обычные модули, которые не отличаются каким-то особенным качеством съемки, но такой прос все равно дает возможность расшириться, поэтому этот Poco может снимать в 8К 24 FPS. 4К при этом спокойно берет 120 кадров. Классные дополнительные фишки, которых я не ожидал увидеть по сути в игровом смарте. В остальном экран обычный AMOLED на Full HD+, со всеми своими прелестями и недостатками в виде шима. Ну и все та же автономность со скоростью зарядки. Ну и второе место занимает Xiaomi 13T Pro. Совершенно другой по своему предназначению смартфон, который хоть и имеет под капотом еще более мощный Dimensity 9200+, особо не греется и какого-то замороченного охлаждения не требует. У этого Xiaomi фишка в другом — камеры. Тот случай, когда камеры типа ширика и датчика глубины вообще не маркетинговый ход и замануха. На задней крышке основной объектив на 50 мегапикселей, телефото на 50 мегапикселей и ширик на 12. Суть здесь в оптических объективах Leica и двух алгоритмов фотографических стилей — Vibrant и Authentic. Первый дает насыщенные натуральные цвета, второй больше работает на темную экспозицию с менее выраженной яркостью оттенков. В общем, камеры выдают реально проработанные снимки даже в ночное время суток и плавное видео в 120 FPS 4К с оптическим стабом. Что реально ценно, это создается не за счет искусственного завышения зернистости и обрезания кадра. Фронталку вот только похвалить не за что. Если основной объектив может снимать в те же 8К, то передняя максимум тянет Full HD 30 FPS. Очень странное решение на самом деле, но селфи все равно получаются проработанными, особо не придраться. Собственно, как и к экрану. В этом Xiaomi стоит один из лучших экранов в целом, с поддержкой 144 Гц, разрешением 2712 на 1220 пикселей и 12-битной OLED-матрицей. Экран имеет тонкие рамки, нескругленные торцы и низкий коэффициент пульсации, от которого чувствительные глаза не болят. В общем, это надо видеть. Из менее удивительного — зарядка. В комплекте блок на 120 Вт, который буквально за полчаса восполняет заряд батареи с 0 до 100%. Но примерно это я и ожидал увидеть в смартфоне такого уровня. Лидером рейтинга стал Xiaomi 13 Ultra. По сути, один из лучших смартфонов этого бренда, но на деле это не означает, что все прошлые модели или какие-то другие, которые не попали в этот рейтинг, я считаю плохими. Просто этот, на мой взгляд, лучший. У Xiaomi 13 Ultra такие же замороченные камеры, созданные в коллаборации с Leica, их умными алгоритмами и технологиями. Есть ли у Xiaomi модель, которая снимает лучше этого? Нет. Есть приблизительно равная, тот же 13T Pro, например. Но конкретно эта модель реально самая технологичная по всем фронтам. Что уж
уж там, смарт может посоревноваться с iPhone 14 Pro Max. Из ярких достижений Xiaomi обошел яблочного по качеству съемки на ультраширокоугольный объектив. Более естественными получаются снимки по части боке и детализации. В результате тестов поставить какую-то модель выше другой и вовсе не получилось. Разве что по фронталке Xiaomi в очередной раз облажался, поставив ограничение съемки максимум Full HD, когда iPhone поддерживает 4К. В общем, суть вы поняли. Не зря этот Xiaomi таких денег стоит. Эта история уже не про топ за свои деньги, а про конкуренцию на рынке лучших флагманов. Процессор тоже один из лучших. Snap 8 Gen 2. За производительность можно в принципе не думать. Собственно, как и за автономность. Батарея на 5000 мАч и зарядка на 90 Вт делают свое дело даже получше яблок. Ну и плюс шикарный экран. От Xiaomi 13 Pro отличается только разрешением. Те же качество четкой цветопередачи, нереальной яркости и четкости картинки остаются на месте. А больше и сказать про этот Xiaomi нечего. Конкретно копаться в каждой характеристике нет смысла, так как ничего лучше Xiaomi не предложит на данный момент. Если ваш запрос получить максимум, а примыкать в ряд других брендов желания нет, то только Xiaomi 13 Ultra. На этом мой рейтинг подошел к концу. Подписывайтесь на канал, ставьте большие пальцы вверх, а также не забывайте включить уведомления, чтобы первыми узнавать о новых рейтингах и обзорах техники. А с вами была команда канала Техревизор.